Привет! Всем привет! Вас приветствует общественный видеопортал Каховка-лайф. И ее самая лучшая рубрика ⁇ Наши школьные новости ⁇ По сложившейся уже традиции, каждое воскресенье для всех желающих жителей и гостей нашего города гостеприимно распахивает свои двери ⁇ Наша Каховская. Пожарно-спасательная часть номер 13. И пока гости еще не пришли, у нас есть немного времени познакомиться с нашими героями пожарниками поближе. Лена, сама ты пожарник. Ты вообще знаешь, что пожарниками называют тех, кто поджигает, а наши герои именуют себя спасателями. Тогда я знакомиться с нашими спасателями Каховщины. Идем! Чуть-чуть-чуть-чуть! здравствуйте представьтесь пожалуйста здравствуйте. начальник Каховского гор и управления берещенко игорь николаевич как вы стали спасателем или что вас подвигло стать спасателем Сказать, что мечтал с детства, будет не совсем правильно. Выбор профессии скорее был продиктован, продиктован родителями. Но с первых минут учебы, учебы я сразу понял, что профессия серьезная и ей стоит посвятить свою жизнь. Чтобы стать спасателем, я прошел путь учебы в 4 года в высшее учебное заведение. Это Академия пожарной безопасности, город Черкас. Каждый э, ребенок, то есть мальчик, всегда мечтает в детстве быть или спасателем, или полицейским, или космонавтом. Ну, вот у меня был спасатель. Поэтому я так и решил после школы, поступил, выучился. Ну и стал начальником части. Вот этой вот. Каково это быть спасателем? И вообще, спасателям бывает страшно? Конечно, фактор страха всегда присутствует, фактор переживания потому что никогда не знаешь конкретно, что будет на данной нынешней ситуации, когда ты выехал со своим подразделением. То есть всегда, не всегда, но иногда страшно. Как всем нормальным людям, конечно, бывает страшно. Но в этом случае им всегда приходит на выручку их знания, их знания, их уровень подготовки. И тогда вот этот страх они используют в правильном направлении, и достигают того результата. А просто это наша работа, мы к этому привыкли. Так же самое, как люди сидят за компьютером, так и мы тушим пожары. Это для нас как бы нормально. Когда вы слышите команду «Сбор», кем вы себя в этот момент ощущаете? Суперменом? как известные герои Чип и Дейл, которые всегда спешат на помощь. Может быть, в детстве я себя и считал Чип и Дейлом, но, в принципе, ощущаю себя, как сказать, суперменом, руководителем, который едет на ликвидацию начальной ситуации. Вы знаете, никогда не задумывался над этим. Оно как-то получается все автоматически, как, знаете, как Звонок телефона. Позвонил, взял трубку. Так же само звонок, и мы выбегаем, садимся в автомобиль, и выезжаем. Как уже человек, который имеет определенный опыт в этом вопросе, понимаю, что происходит, понимаю, куда надо двигаться и что делать. Что вы хотите пожелать тем, кто только собирается связать свою жизнь с такой опасной, но нужной профессией пожарный спасатель? Хорошо учиться в заведениях, чтобы набрались опыта, знаний, практики. Мы вам поможем в подразделении. Ну, всех благ, здоровья, крепкого и успехов. Во-первых, это решение должно быть осознанным, потому что это должен быть твой выбор. Ну и, конечно, настроить себя, потому что это одна из сложных таких профессий, которые выбираются на всю жизнь. Добро пожаловать и ждем вас. Мы рады вас приветствовать на территории одного из лучших подразделений области аварийно-спасательной части. Экскурсия рассчитана и для взрослых, и для детей. Единственное, на что хотел обратить внимание. Техника, техника находится э, тяжелая, тяжелая. Также не совсем приспособлена для экскурсий. Поэтому, пожалуйста, смотрите за детьми, так, чтобы экскурсия прошла у нас весело и всем вам понравилось. Данная часть имеет достаточно долгую историю. И начинается она с 1895 года, тогда, когда на территории Каховки был подписан указ о создании так называемого конно-бочечного хода. Говоря об истории, данная часть 1947 -го года постройки, только центральная часть использовалась под пожарную, а боковые использовались под жилые здания. Но со временем необходимости и возможности нашего подразделения росли. В 2004 году мы из подразделения пожарной охраны превратились в подразделение Министерства чрезвычайных ситуаций. И с этого момента все чрезвычайные ситуации, которые происходят на территории города Каковки и Каховского района, попали в наше поле зрения. Особое внимание я хотел бы уделить, уделить нашему коллективу, благодаря их стараниям, благодаря их умениям. Вот то, что вы сегодня будете видеть, в процентах 90, это их заслуга, они молодцы. Сегодня заступил четвертый караул, четвертый караул. Ребята покажут, как выходить из той или иной ситуации. Хотел бы обратить внимание сегодняшние ребята, несмотря на жару, работают, работают в достаточно замечательной боевой одежде, которую свое время, свое время нам передал наш друг и волонтер Андрей Калов. Обратите внимание, он машет рукой, давайте ему поклопаем. Мы ему за это очень благодарны, очень благодарны. И он не перестает нас удивлять, нас удивлять, Андрей. Можно приглашу? Слышал, что у тебя есть тоже подарки какие-то для нас. Для нас. Будем очень благодарны. Так, есть у меня подарок для нашего чудового педроздела? Мы, наша родина и наша организация дарует такие чудовищные немецкие мультитулы у кількості 24 штук. Тепер, я так розумію, в кожній машині два, номер... ну, да, два хлопці будуть мати ці чудові речі. Це Тут і викрутки, і пілки, можете самі подивитись. Ми їх потім викладемо, кожна людина зможе взяти його в руки. Це тепер буде, я так розумію, офіційно елемент спорядження рятувальників. Да. І дуже сподіваюсь... дуже якісно. Да. Ну, Німецьке воно. І також тут нам зробили в Києві друзі наші. З Арсеналу Патріота зробили такі гравіювання лазерні. Рятувальники Каховщини, ДПРЧ 13. Ну от такий подарунок. Будь ласка, дуже вдячний, Аліна Петровна. А можна вас пригласити теж поблагодаріть вас? Спасибо огромніше. Рятувальники у нас якось так по бюджетах зараз вийшли на перше місце. Насправді, навіть обогнали і армію, і всі інші. вітання. Дякую, дякую. Якщо дозволите, ми не будемо покидати це перше місце. Спасибо Андрей. Спасибо, Андрей. Кроме этого, здесь представлены образцы той боевой одежды, которую вы видели сегодня ребят. Есть норматив. С положения лежа, положение лежа, отдыхая, отдыхая, подается тревога, тревога. И спасатель должен, одев боевую одежду, быстро занять место, занять место в автомобиле и за 43 секунды выехать за пределы подразделения. И говоря о том, что быстро или не быстро спасатели одевают боевую одежду, я просил бы сейчас моего коллегу, моего коллегу показать, а потом я хотел бы предложить желающим, желающим попробовать себя специально подготовили для два комплекта боевой одежды и может даже на перегонки со спасателем. Давайте, Давайте одновременно. Как и все у нас выполняется по команде. soon Вот интересным получился сегодня день, проведенный вместе с нашими новыми друзьями, спасателями Каховска пожарно-спасательной части номер 13. Желаем, чтобы у них было поменьше работы, а бы больше вот таких вот веселых и познавательных мероприятий, зрителями которых сегодня были мы. И вы, наши зрители. С вами был общественный видеопортал Каховка Лайв. До новых встреч. Пока-пока. Но это еще не все. В следующий раз мы представим вашему вниманию эксклюзивный, интригующий, остросюжетный и страшно интересный репортаж о том, как проходит ночное дежурство в пожарно-спасательной части номер 13. Итак, совсем скоро смотрите Ночной дозор вместе с спасателями Каховщины. Подписывайтесь на наш канал, и вы будете в курсе самых интересных событий, происходящих в нашем городе. Пока-пока!